Макс, дружище, поздравляю тебя с днем варенья, желаю всего-всего тебе и побольше, главное, здоровья. На Еву не забивай, все будет пучком. Максимка, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе счастья, здоровья, деньжат побольше, чтобы жена тебя баловала и от домашней суеты оберегала, чтоб сынишка рос здоровым, крепким, умным и послушным, чтоб друзья не забывали и всегда во всем помогали. Макс, у тебя сегодня праздник, день твоего рождения. Все знают, что самое большое открытие, свершение основано на известной истине. Каждый человек – кузнец силы счастья, проводник на пути к поставленной цели. Ты создал свою цель, собрал вокруг себя людей с идентичными интересами. Как говорится, мы с тобой съели не один десяток капиталов и доставили неимоверную боль огромным травмам. Бывали моменты, когда ссорились, но наш общий интерес все равно оказался сильнее недопонимания и мелких обид. Ты многое достиг, и много еще можешь достигнуть. Желаю тебе больших и малых побед, и пусть каждый из них приносит тебе радость и осознание того, что ты счастлив, любим и удачлив. Снюхай тебя, Макс. Желаю счастья, здоровья, удачи во всех начинаниях, здорового пофигизма. Спасибо за тот кредит, что ты собрал для нас в Еве. Пусть по жизни тебя окружают верные друзья и преданные общим делом товарищи. Могу уважаемый Макс стирать, высокопочтенный Макс уничтожить, бесконечно оконный человек вор. Тебя я знаю 2 года, 3 месяца и 3 дня. Кто-то скажет, это малый срок, но для меня это целая жизнь, полная событий и свершений, полная красок, как серых, так и цветных. И пусть разные у нас с тобой флаги, не всегда мы были согласны друг с другом, и пусть мнения наши разнятся, но знамя с тобой у нас одно, и дело мы делаем общее. За этот период ты стал настоящим братом по оружию. И в этот поистине важный для тебя и твоих боевых товарищей день, я хочу поздравить тебя с днем рождения. Самое главное, всегда смотри под скан и будь счастлив. Но помни, сколько бы окон ты ни загрузил, мы всегда будем рядом. И ты сможешь на нас положиться. С днем рождения. Не просто быть целым в нашей Еве, быть лучшим, победителем, стеной, надежным другом, чутким человеком, стратегом между миром и войной. Быть сильным, но покорным, мудрым, нежным, богатым быть, но денег не жалеть, быть стройным, элегантным и небрежным, все знать, все успевать и все уметь. Я желаю тебе терпения в решениях твоих жизненных задач, здоровья, любви и вдохновения, успехов творческих и всяческих удач. С днем рождения, Максдел!